Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same. Привет, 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 песеры, с вами Морж. 3 января у нас на календаре, а значит я возвращаюсь со своих каникул, возвращаюсь в PES, возвращаюсь в донаты, в общем, видосы будут выходить. Ну и само собой, как же не покрутить новых у нас эпиков Испании. Давид Вилья первый раз появляется в нашей игре, что вообще хочется сказать. Касильяс, имба, сразу же скажу, когда-то он мне не нравился, в этой части тащит прям неимоверно. Вилья, достаточно интересная карточка, будет хорошее умение атаковать и реализация, но при этом, конечно же, хреновая физуха. Есть к нему вопросы, естественно, когда будут уже крутиться пакеты, поговорим об этом поподробнее. Статы на первом уровне он имеет не самые лучшие и очень-очень хреновую слабую ногу. С этим надо считаться, с этим придется считаться. И Пуйоль, в принципе, очень хорош, то есть вообще весь пак достаточно интересен. Пуйоль хорош тем, что он один из немногих легендарных защитников, которые имеют адекватную агрессию. То есть у Пуйоля она там прям в 99 раскачивается. Я, конечно, в 99 не качал бы, но, тем не менее, агрессия у него адекватная по сравнению с тем же Нестой, с тем же Бакенбауэром, и Пуйоль отрабатывает по полной программе. Итак, что хочется сказать по Касильясу? Ну, если вы последний суперкубок видели у меня на канале, вот, когда Игорь Конюхов проиграл, я думаю, стоит посмотреть, если вы хотите оценить, как тащит Касильяс. Тащит он просто неимоверно. В 20-21 части он мне особо не заходил. Сейчас же вау! Чё-то слишком быстро, вам не кажется? Какой, 4-й пак у меня по плану, и я сразу же вытаскиваю Вилью. Ну, ни хрена себе, сказал я себе. Да, 4 пака, и Вилья уже у меня в команде. Ну что, все, на это можно видео как бы заканчивать, да? Достаточно? Или попробуем еще поймать кого-нибудь? Конечно же, попробуем, почему бы на самом деле и нет. Золота достаточно. Кстати, да, если тебе нужно золото на мобилке, то, само собой, в описании, в закрепленном комментарии ссылка на мой телеграм с новостями и ссылка на мою личку, если тебе нужна голдишка. Да, ребят, раньше ссылки не работали, я там напорол. Короче, полгода у меня где-то ссылки не работали. Я не знаю, как люди появлялись у меня на канале телеграм на самом деле. Походу, сарафанное радио работало. Теперь ссылки работают, и все будет хорошо. На личку, кстати, ссылка всегда работала. Вот. Кстати, Вилью я вряд ли буду качать, так как советует игра. У меня там уже есть задумка, как ему статы перераскидать. По Касильясу, говорю, гляньте последний матч из плейлиста финалы на моем канале. Я уверен, у вас все вопросы по Касильясу отпадут. Причем это один матч, да, а не нарезка лучших моментов. Ну и Пуйоль, мне понравился, мне заходит, тоже прям хорош. Опять же, в 20-21 части я был не особо от него в восторге. Здесь же за счет агрессии, другой физики, Пуйоль начал прям очень даже здорово тащить. И даже не самый богатырский рост, 178 сантиметров свои, он компенсирует хорошей прыгучестью и хорошей игрой головой. В общем, Пуйоль топчик, Касильяс прям имба, Вилья, ну тут надо пробовать, так сказать. Причем у Вильи есть монументальное празднование, я вам уже его выкладывал, как бы оригинально, хоть это хотя бы радует, потому что, как вы помните, у Мбаппе, кого там еще, Гвардиола и Месси, которые вышли у нас в бигтаймы, там даже монументальных празднований не завезли. Должен быть у нас еще один завоз эпических игроков от сборных, конкретно от сборной Бразилии с звездой Зика, который будет у нас в виде бигтайма, и, собственно, Роберто Карлосом, как я понимаю, и Кака, скорее всего. Ну, возможно, в четверг. Да, Konami сказали, что технические работы проводиться не будут, но эти паки как бы уже есть в игре, и ввести их проблем никаких, для этого технических работ не нужно. Технические работы нужны, когда нужно добавить новые карточки в игру, например, команду недели. То есть в четверг команду недели я, естественно, бы не ждал. А вот новые эпики вполне себе могут выйти, для этого не нужны техработы, то есть просто нужно прописать, чтобы этот пак в игре появился. По Бразилии, я думаю, будет достаточно интересно. Зика тоже такая не самая популярная карточка у нас, мягко говоря, мало кто его использовал, в принципе. Ну, в виде бигтайма, так сказать, посмотрим, пощупаем. Наверное, тут, конечно же, играет роль, что Зика вообще, по-моему, в Европе не играл, если я не ошибаюсь. Он точно играл в Японии, и он точно играл в Бразилии. Ну, и типа показывал себя хорошо на чемпионатах мира. Может, играл где-то в какой-нибудь Фиорентине условной. Не знаю, не помню, если честно.
Ну, короче, для японского зрителя, да, эта карточка явно важна, а вот для европейского, ну, с ним можно было познакомиться только на каких-то чемпионатах мира, где, конечно, он играл за легендарную сборную Бразилии. Поэтому не думаю, что ее будут крутить очень уж большое количество человек. Да и, в принципе, когда у нас появлялся Зика, карточка как-то вот реально была обделена вниманием. С другой стороны, Зика — это моя первая легендарная карточка в PES вообще, в мобильной версии, конечно же. Вот, я помню, у нас на Новый год как раз Konami завезли пак с легендами, тогда легенды только появились, первый год, вот, и там был Бекхэм, Зика и кто-то еще. Вот, и я поймал Зика, а потом еще и задонатил. Вот, жалко было, но тем не менее задонатил и выкрутил себе Бекхэма. Ой, довольно... и Санетти там еще тоже был, его я тоже выкручивал. Классный был пак, классный был PES, классный был год, чем прошлый год, к сожалению, похвастаться не может. С другой стороны, паков нам в этом году Konami насыпает просто как не в себя. Не хочет что-то мне давать второго эпика, давайте, не знаю, до скольки скрутим. У меня здесь, по-моему, не так много сейчас свободных мест, реально самая большая проблема для меня сейчас это свободные места в команде. Почему их всего 500 Konami до сих пор, я не понимаю вас. Ну сделайте 1000, ну сделайте 2000, на что это повлияет, кроме того, что игроки скажут вам спасибо. Поэтому для меня сейчас самыми большими проблемами стало сравнение кучи различных специальных игроков, да, там, когда у тебя всяких Рафинь 4 штуки, ну вот, как раз, да, предмет недоступен, всего 31 место у меня было. Ну и хрен с ним, на этом реально можно и остановиться. В принципе, можно было остановиться и на 4-м паке. Вилью поймал, можно пользовать. Пиши, открывал ли ты этот пак, интересно ли тебе эти игроки. Если нужно мое мнение, я уже сказал, рекомендую. Кас, имба, Пуйоль. На голову выше среднего, ну, Вилью надо пробовать. На этом прощаюсь, ребят, завтра видос будет. Как всегда, как всегда, пока-пока.